Хочу запросити Андрія Гаврилишина, який розповість про інший підхід до маркетингу. Це е якщо ви добре вмієте робити маркетинг, але немає декого, не можете робити партнерський маркетинг. Або якщо ви просто хочете платити гроші, і не хочете морозитись, ви можете замовити партнерський макет. Андрій, здравствуйте, мене зовут Андрій Гаврилішин, я виправдатель проекта про програма Соборати розвіст. приятно, что все рассказывают, все считают конверсии, лиды. Это правильно, надо знать, сколько у нас клиента. Да, краткая, там, начиная если раньше платили за время размещения ну, дальше модель оплаты CPT за тысячу показов да, стандартная для реклама, дальше оплата за кейки CPC ну и уже следующий этап это оплата за действия ну и оплата за продажу uh -huh. то есть что есть CPA, cost correction. Модель оплаты рекламы, при которой оплата проводится за достигнутое действие. Время показа, количество показов, количество кликов не учитывается и помогатель не оплачивается. Лидогенерация что есть, да, это процесс привлечения, получения контактных данных заинтересованных в товаре или услуге людей. Примеры юридов – это регистрации на сайте могут быть, заявки на какие-либо услуги, оформление заказа на товар, подписки на рассылку, заполнение анкеты и все, что может придумать рекламодатель. Соответственно, CPA не равно лидогенерации. CPA это форма оплаты, а лидогенерация это процесс привлечения лидов. Основные виды CPA действий это оплата за полученный вид, оплата за полученный заказ, за продажу и за установку готового либо Почему актуально? Потому что платит рекламодатель только за результат, то есть гарантированно нет результата, да, да, рекламодатель ничего не платит. Можно контролировать цели, то есть действия, за которые платит рекламодатель. Понимание уровня конверсии в реальные продажи, понимание цены контакта, есть понимание стоимости привлечения реального клиента. В каких областях актуальна модель Сибири. Там, где есть постоянный спрос, то есть если какое-то, ну вот как Станислав говорил, например, привлечение на семинары, это, во-первых, во-вторых, это ограниченное во времени действие и очень сложно за какой-то короткий промежуток времени привлечь людей. Услуга или продукт должна быть понятна для пользователя, несложная. Должен быть короткий период продаж или наоборот, если рекламодатель умеет считать и считает весь жизненный цикл с клиента и его стоимость. И продукт должен быть направлен на массового потребителя. То есть чем более массовая, простая, понятная услуга, тем большее количество действий можно привлечь. Ну, соответственно, это финансовые услуги, но здесь с поправкой на, наверное, наш украинский менталитет. В финансовой сфере работают кредиты, но не работают депозиты. Люди хотят брать деньги, но относить банк не хотят. Образовательные услуги – это курсы, школы, и далее. юридические услуги работают, туризм, онлайн-игры, купонные сервисы, интернет-магазины с оплатой за заказ и за регистрацию сайты знакомств и так В каких сферах не актуальна модель CPA? Узкий рынок, какая-то очень узкая услуга, не пользуюсь человеком спросом. Многие отрасли B2B, рекламодатели, которые не хотят постоянно работать на улучшение бизнес-процессов, и, собственно, если даже им любит привлечь, они не знают, как их обработать и что с ними сделать. А, неясная услуга, непонятный продукт, то есть пользователь пришел на посадочную страницу и не понимает, что от него требуется купить, подписаться или что им уходит с этой страницы, или у него никаких не будет. Неконкурентный продукт, например, все продают по 20, я хочу продавать по 300, ну, соответственно, не придет и никто не купит, Ну, и продукты, услуги э, с низкой маржой, когда э, рекламодатель не может э, оплачивать какую-то часть своего захода на привлечение. Какие преимущества основные? Это, опять же, Оплачивается только результат, можно быстро стартовать, можно стартовать без своего сайта с каким-то ну, Определяются четкие критерии, что есть действие, за что платит клиент, критерии качества вида определяются совместно с клиентом, четкие метрики эффективности. Мотивация для подрядчика работать комплексно. Ну, и имиджевый эффект имеется в виду, если, например, подрядчик использует баннерную рекламу, да, то охват недостатки для клиента не для всех подходят, часто не понимают, что делать с полученными контактными данными. Часто рекламодатели не понимают, что полученные контактные данные – это еще не есть окончательно клиент его. Не необходимо постоянно работать над бизнес-процессами и относительно высокая стоимость за счет рисков исполнителя. Для исполнителя страховка риска потери клиента имеется в виду, когда не клиент сайт, а именно вот используется посадочный клиент, посадочные страницы на стороне исполнителя. Возможно, можно использовать любые источники трафика, ну, конечно, кроме тех, которые запретит рекламодатель. Можно распределять лиды с одной формы разным рекламодателям. Например, это работает в банковской тематике привлечения заявок на кредит. Если у нас есть четыре рекламодателя, которым нужны кэш-кредиты, для них можем сделать одну форму, и в зависимости от того, какие контактные данные какую информацию в форме оставили посетители, распределять и отправлять заявки в определенный банк. Можно влиять на конверсию, отключая неэффективные источники и наоборот увеличивая трафик по эффективным источникам. Недостатки. Высокие риски, когда э, трафик привлекается на сайт клиента, с сайтом может случиться все, что угодно. Э, большой риск ошибиться с ценой, когда нет опыта, либо когда рекламодатель не хочет э, делать тестовый период. Ну, то есть, э, например, э, мне нужны регистрации детей в футбольный клуб, да? но сколько оно может стоить? сложно определить, не попробовал, не протестировал. Э, нельзя спрогнозировать э, точное количество полученных действий. Э, и необходимо э, специальное техническое обеспечение, э, то есть трекинговая система и э, -э, валидация данных. То есть CPA не является какой-либо волшебной таблеткой, чтобы она работала, нужно работать и понимать возможные плюсы и минусы. А, какие же источники трафика могут использоваться при такой модели оплаты? <coughs> Это SEO, контекстная реклама, медийная реклама, SMM. В принципе, опять же, комплексный подход. Все источники трафика можно оценивать за результат. Ну и один из э, источников это агрегатор партнерских программ. То есть, что есть партнерские программы. С одной стороны, есть рекламодатели, которым нужны лиды конверсии, с другой стороны, есть веб-мастера, то есть люди, владельцы сайтов, блогов, форумов, либо люди, зарабатывающие на арбитраже практики. А в Украине на данный момент представлены... Кроме Primey, которая представляет ActionPay, российская сеть, но она активно работает с украинскими рекламодателями и сейлдабер. Admitat тоже российская сеть, в данный момент выходит тоже в Украину. Как формируется стоимость действия? Она зависит от тематики, конкурентности в тематике, сложности действия, которое должен совершить посетитель геотаргетинга, сезонности, если она есть у услуги, у продукта. Ну и также э, ей влияют такие факторы, как э, факторы рынка, тестирование и аукционная цена. То есть чем больше рекламодателей в данной тематике работают по такой модели тем, соответственно, выше будет стоимость. И оптовые цены не работают. Ну и, соответственно, чем одному рекламодателю больше действий надо, тем оно будет дороже. Какие причины основные неуспешных компаний? Это не настроенные бизнес-процессы, кейсы, которые расскажу недостаточное количество лидов либо наоборот больше нежелание работать с лидами длительное время например регистрации получены да но из регистрации люди больше на сайте не покупают например или не подписываются или не регистрируются но они могут сделать это позже неконкурентные условия продаж то есть, понятно, у всех дешевле, у меня дороже. Ну и бывают неправильные действия подрядчика, это не целевой трафик. То есть трафик есть, а версии нет. Два кейса оба финансовой тематике, так как, ну, как сложилось, что у нас основные клиенты это банки, но не только. Один негативный, другой поначалу негативный, потом исправленный на позитивный. Негативный кейс кредитный брокер, то есть человек, который привлекает лиды и распределяет их там, в несколько банков или в один, если с одним банком работает. Самостоятельно пробовал рекламироваться не очень успешно. Все виды кредитования, включая без справки о доходах, цель сразу заявки, приоритет, кредиты наличными. Нет на сайте с CRM, ну, вообще как бы по сути у него и сайт. Okay, нет. отправка заявок по e-mail. Okay. Считали заявки и звонки. Заявки вот такие поля были. Использовался трафик контекстной реклама, баннерная реклама, ремаркетинг. С финансового сайта заданы были временные промежутки и только КИИ. Какие сложности возникли? Так как это брокер, он мог индивидуальные условия с поступившими заявками, с посетителями, оставившими заявками, мог обсуждать индивидуальные условия. То есть калькулятор нельзя использовать. Калькулятор для кредитных фондингов, в принципе, хорошая вещь. И вот здесь возникла сложность, что физически законодатель не мог обрабатывать поток поступающих заявок. Вот. И получались у него доходы. И в итоге в среднее время... Ответа на запрос через сайт Тут порядка 27 часов. Пропущенные звонки 19%. И в некоторые дни реклама полностью выключалась, потому что не могли обработать заявки. В итоге за 45 дней рекламной кампании получились 326 заявок на сайт до 9% конверсии, 387 звонков конверсия до 10%. И выдано было всего 39 кредитов. То есть. 5,5% от общего количества поступивших заявок. Ну и неподтвержденные данные. Мы как пробовали удалять телефон с сайта, количество обращений уменьшалось. Четкое указание на то, что это брокер, а не банк, тоже уменьшалось количество обращений как через форму, так и по телефону, вокруг и добавление нескольких предложений на одной странице уменьшало количество заявок через сайт, но увеличивало количество звонков. Что еще раз доказывает, что надо вовремя и качественно обрабатывать заявки. В этой тематике телефон на сайте повышает доверие и конверсию, но звонки тоже надо считать. И указание на то, что это посредник, брокер, снижает количество обращений, то есть ниже доверия. Второй кризис. Цель аналогичная, привлечение, заявок на кредит, но здесь дело шире, вся Украина, обязательное трудоустройство и тренинг за что получилось? Порядка 25% нетрудоустроенных посетителей отмечали, что они трудоустроены только для того, чтобы отправить форму, в надежде, что все получится. 4% заявок были с неверными телефонами, то есть до них нельзя было дозвониться. Возраст неверный 7%, 6% брак, ну и того в сумме порядка 40% брака решили будем а, не делать, Усложнили форму, объединив поля имя, фамилия, добавили сумму и срок кредита, добавили регион добавили выбор трудоустройства. И нашли четырех рекламодателей, которым нужны э, заявки на кредиты. Соответственно, заявки полученные распределяем в зависимости от того, какие данные указали посетителя. Чем уменьшили количество брака до по 13%, половина из которых отправляли на биржу литов это наш дополнительный инструмент, где любой желающий, где-то банк или брокер, может заявку, отклоненную другими рекламодателями, купить по сниженной цене ну, в тот период, пока она актуальна. И основная причина браков в итоге оказалась ну, откровенно э -э, некорректные данные. То есть вот. вот, вот, таким образом. Можете задавать вопросы. Скажите, пожалуйста, вот вы говорили про цель конверсии был 9500, а кредитов оформленных 5,5. Ну, все верно. Uh, как так. проходит рахуете конверсию? Конверсия Версия это подтвержденная, отправленная заявка на Потом банк принимает решение выдавать да. это. Если, если речь идет о продукте. И ЦПА это продаж. Да. Ну, значит, как будет считаться конверсия? От да. количества оформленных uh, то, uh, заказов или от продаж? Uh, мы в данный момент с нашими обладателями интернет-магазинами, которые работают за продажу, мы считаем ä, <coughs> оплаченный заказ. То есть есть премия холда какой то да, пока веб привлекший посетителя, который сделал заказ. Он видит, что заказ от него был, но ожидает, когда рекламодатель подтвердит этот заказ. Я понимаю. Это значит, будет 5,5%, да? Сколько для интернет-магазинов? Да, 5, Какая? 5, 5? Совершенно. Так и есть, 5,5%. Для какого? Ну, в среднем для интернет-магазинов статистика. А, ниже, ниже 5%. Ну, По-разному у разных магазинов. Ну, средний процент. 2, 3, 4, 1, меньше 1%. Есть магазины, у которых один, есть магазины, у которых три. Такого плана. Если конверсия отклоняется, ну, заказы, да, а рекламодатель указывает причину отклонения. Мы, со своей стороны, э, можем проверить э, запросив у рекламодателя контактные данные, проверить, действительно ли этот заказ был отменен. Ну а вебмастер он же не может проверить? не Получается он. Если как бы играет. И... То есть да, только на доверие. Ну, получается, да. Хорошо, дальше дальше, скажите, какие у вашей сети конкурентные преимущества на другие? Конкурентные преимущества. Наличие нескольких рекламодателей одинаковой тематики, опять же, в этой финансовой, что дает возможность отправить заявку именно в тот банк, ну, например, заявки на кредит именно в тот банк, который четко подходит по параметрам наличие интернет рекламодателей интернет-магазинов, опять же, можно распределять трафик, если он автоматический и то, что мы работаем на системе трекинга без которая является сторонней разработкой, мы не можем там внести никаких своих изменений, что-то как-то обмануть мастера или рекламодателя. Mm -hmm. А с рекламными материалами как вы урегулируете эти вопросы там, с вашими клиентами, виду, которые подключаются к вам. можно использовать, если это имеете в виду. Мы очень ну, объясняем и очень просим всех рекламодателей предоставлять как можно больше номеров, тизеров, xml фиты обязательно, промо-купоны. Ну, мы объясняем, что чем больше этих инструментов они предоставят для инвесторов, тем больше будет и трафика, и, соответственно, конверсия. Но по-разному. Есть образцовые рекламодатели, которые предоставляют все, есть, которые но, к сожалению, ничего не делает. Сколько еще озеров, Активных офферов порядка 150. Спасибо. Что насчет промокодов? Будет больше их у вас нет? Будет их больше однозначно, и будет выполнить сервис для веб-мастеров. Тогда? В ближайшее время. Точнее, пока месяц. не могу сказать. Но вот такая деградация в фабрике вообще. У меня больше нет вопросов. Всем спасибо большое.